Всем привет, ребята! Сегодня мы продолжаем с массивами. Я думаю, сегодня, может, и закончим с массивами. Сегодня мы рассмотрим несколько еще методов работы с массивами, которые могут пригодиться нам в работе. Так, нам нужен массив, допустим, пускай это будет fruits. Оставим document write. Так, посмотрим, выводится у нас ли все это дело. Нет, мы здесь где-то сделали ошибку в прошлый раз. А нет, вроде все должно быть. Да, все выводится. Так, есть у нас массив, да? Сейчас рассмотрим метод реверс. Что он делает? Он переворачивает с ног на голову массив наш. Получается, первые элементы становятся последними. Давайте попробуем. Так, fruits. Точка. Реверс. Метод реверс. Сейчас у нас будет все с ног на голову. Давайте сохраним. Да, видим, как апельсин стал последним. Банан, груша, лимон, персик, грейпфрут последним. Ой, первым, а был последним. Апельсин был первым, стал последним. Ну, то есть все с ног на голову. Это метод реверс. Также можно применить... Давайте вот на букву А апельсин отсюда уберем. И поставим его куда-нибудь сюда. Вот в таком порядке. Метод называется sort. Он сортирует массив по алфавиту. Причем по алфавиту с первой буквы, да? То есть с первого слова. Давайте сохраним, посмотрим. Как видим, у нас стал массив апельсин, банан, грейпфрут, груша, лимон, персик. Все по алфавиту. Единственное то, что с цифрами этот сорт не работает. Почему? Потому что там определяется первая цифра по первой. Если там вдруг трехзначное, двухзначное число, то оно будет, допустим, у нас есть число 13 и 123. Как вы поняли уже, будет первым 123, потому что первую единичку сравнивают у двух чисел, это единичка. Потом вторую сравнивают, это двойка и, допустим, у 13 это тройка, то 123 будет первым, а 13 уже вторым. То есть с числами сортировка не работает. Как раз подходит только для текстового формата, да, для строкового формата данных. Так что сорт будет работать только со строками. Правильно. Так, еще есть такой метод, называется join. Это, допустим, когда мы, давайте возьмем два массива. Один будет fruits 2 называться. Так, здесь будут другие какие-то. Так, давайте вспомним, какие есть. Давайте... Да, в принципе, нам без разницы, наверное, просто посмотреть. Давайте пока не будем ничего придумывать, время терять. Просто посмотрим смысл этого. То есть нам нужно объединить два массива. Мы как их можем объединить? Мы можем их объединить с помощью знака плюс, так ведь? Fruits плюс fruits 2, да? Вот мы их объединили. Посмотрели. Все оба вывелись. Но у нас первый грейпфрут
где соединялся со вторым, нету никакого знака препинания. Если все остальные выводятся через запятую, то здесь нету знака препинания между грейпфрутом и бананом. Для этого есть метод, который называется join. Join. И в нем можно передать... Так, ну это не для, наверное... Не для конкатенации. Для конкатенации конкат. Вот так. Плюс fruits 2. То есть метод контакт, конкат, конкатенация. Вот так пишется. Давайте посмотрим, ошибся я или нет. Да, я ошибся где-то. Так, сейчас скажу где. Где-то я ошибся. Fruits есть. Конкат. Может, я неправильно написал? Нет, правильно я написал, наверное. Так. У нас возникают ошибки, это хорошо. Будем разбираться. Если это метод, то может быть вот так. Нет, то же самое получилось, да? Давайте посмотрим в интернете. Благо, у нас очень много конкат. Смотрим, есть такой, есть полностью такой. Конкат. Нумерик. А, тут надо, получается, в скобочках, да? Получается, передавать значение этого метода ему аргумент следующего массива, да? Ну да. Вот, значит, получается, мы посмотрели, что нужно в аргумент этого метода передать просто второй массив. Да что ты будешь делать? Так, этот плюсик мы убираем. Смотрим. Вот. У нас получилось, появился знак, которым разделяет именно все другие элементы массива. То есть конкат, и внутри аргументом передаем второй массив. Можно также и третий, и четвертый, и пятый через запятую здесь передать. И они будут не слитно, а именно все через знак. Еще можно этот знак добавить. Вот я начал с этого. К примеру, если мы не хотим, чтобы у нас массив fruits выводился вот так запятыми, да? Мы хотим, допустим, точками. Мы join вводим. Join. И здесь, так как это строка, точка, да? Берем ее в кавычки и точку. Теперь у нас все через точку. Также можем через любой знак, через тире. Вот, видим? Через тире. То есть, все понятно с join, с конкатом понятно, что мы передаем аргументы в массив, чтобы у нас все было не слитно, а как у нормального большого массива. Вместо 3. Так, дальше. Дальше нам нужно будет пару массивов. В отдельный массив можно будет вытащить
Давайте возьмем какой-нибудь массив. Один пока. Этот закомментирую я. Здесь мы, получается, каким-нибудь средством вытащим, допустим, грушу и лимон с этого массива. Мы умели удалять, да, прибавлять массивы, элементы в массивы, вернее. Но, чтобы выдернуть их оттуда и использовать дальше, мы такого не знаем. Он похож на тот, который мы использовали, splice, но он не splice, а slice называется. Давайте его попробуем использовать, чтобы нам не ошибиться. Возьмем, к примеру, любимые фрукты, да? Любимые fruits. Так, конечно, нельзя любим fruits, love fruits, да, наверное? Love fruits. И здесь возьмем наш массив. Так. Так, чтобы он нам не мешал, давайте вот сюда уберем, а то многие могут запутаться. Туда куда-нибудь в конец. Так, получается, вот этот массив фрукт мы сейчас вот в эту переменную love fruits мы сейчас занесем наши любимые фрукты, да? Из массива fruits мы выдернем, пишется как этот метод slice, не splice, а slice. То есть прошлый метод, который мы могли выдергивать элементы из массива, он назывался splice, а этот slice, не перепутайте. Slice вырезание, наверное, так говорится как-то. По-английски переводится. Точно не знаю. Если хотите, переведите. Дальше мы выбираем, какой элемент нам нужен первый, да? Это 0, 1, 2. Нам нужен груша и лимон, да? 0, 1. Начинаем с единички. Практически тот же синтаксис. Единственное, что мы начинаем с того момента, с которого нам нужно, да? 0, 1. С однерки начинаем. 2, 3. Но здесь второй цифрой нужно указывать до какого элемента. Не по какой включительно, а до какого. 0, 1, 2, 3, то есть до третьего, но не включительно. Единственная разница между splice, то что это нужно указывать следующий элемент до какого. И получится у нас 1, 2. Мы выдернем, да? Вот мы их выдернули, и естественно у нас это можно посмотреть и потом использовать где-то дальше в этой же переменной. Вот она, груша и лимон, пожалуйста. Вот в этом вся и разница между сплайсом и слайсом. В принципе, все ясно, да? Вообще ничего сложного нет. Все предельно доступно, ясно. У нас есть массив, в котором мы применяем метод, который умеет вырезать от первого до третьего элемента в массиве. Ну и все, здесь мы их выводим. Вот такие, получается, методы мы сегодня рассмотрели, оставшиеся, которые нам могут понадобиться. Дальше. Также вы все можете, естественно, читать, смотреть насчет массивов, использовать какие-то другие. Тут очень много вот join мы пользовались, да? Давайте посмотрим. Ветер, дождь, огонь. Видим, да? Просто join у нас они через запятую, а если добавляем тире, они у нас через тире. То есть синтаксис, сводка, тут примеры есть. То есть все прекрасно, понятно. Так что можете спокойно применять какие-то, пробовать другие методы, но только такие, которые понятны, и глубоко не захаживать, потому что можете запутаться потом. Вот pop мы использовали, push мы использовали, да?
То есть сорт вот мы использовали, да, сортировка. Вот он, splice метод. То есть здесь спокойно можно все почитать, если вам... Единственное, то, что вам вот это вот может непонятно будет изначально. Ну, в примерах, в принципе, все видно. Тут и комментарии есть. Так что, если кто-то запутался, может разобраться здесь, поискать на JavaScript документах каких-то либо в Гугле. Дальше мы идем. Давайте закончим сегодня, наверное, с нашими массивами. У нас осталась тема многомерные массивы. То есть это массивы в массивах. Да? Давайте создадим студентов каких-нибудь. Так, студент. Так, Иванов, Иван. Петров, Петр. Сидоров. Так, Семен. Сидоров, Семен, да? Абаев, Влад. Киржаков, Вадим. Так. Ну и хватит, да, для этого. Так, давайте создадим еще пару таких же, только с другими именами. Викулов, Иван. У меня просто вылетают фамилии, когда я начинаю их писать, а когда придумаю, у меня их очень много в голове. Ну, любую, к примеру... К примеру, а? Допустим, Кондратьев, Петр. Так. Волошин, Семен. Бобров, Влад. Каримов, Вадим. Сейчас напридумываю. А, Пончиков, Иван. Радулов, Петр. А, Зимин, Семен. Сташевский. Владимир. Лисов, Вадим. Отлично справились. Так, это будет у нас Students 2, а это будет Students 3. Вот так. Вот они наши три массива. Так, это мы удалим. Так, и получается у нас стоит задача соединить три группы, да? Какой-нибудь массив колледж. Или школа. School.
Школа номер 47. Как правильно это school? Ну ладно, пускай просто школа будет. Не помню, как school пишется. Может. Ладно, пускай будет так. Так, и получается у нас есть массив, в котором будут наши группы, да, студентов. Вот так. Давайте посмотрим, что у нас получилось, что у нас за школа, сколько в нем участников, да, учеников и как их зовут. Вот они у нас все вывелись. Раз, два, три, четыре, пять. А давайте не будем считать, а посчитаем с помощью нашей range функции, да? Как правильно это? Я уже забыл. Неправильно. Сейчас я вспомню, как она. Можно, конечно, в интернете быстрее найти. Я постараюсь вспомнить. Вот английский нужно учить обязательно, иначе все это может плохо закончиться. Не зная английский. Так? Вот как. То есть он нам посчитал, что у нас 3 массива, да? А как посчитать всех? Может передать аргументами все 3? Нет. Ошибка. Нет. Ну потом, я надеюсь, научимся. Значит, посчитать нам не удастся, да, сколько всех. Потом надо будет разобрать эту ситуацию. Я думаю, со временем мы разберемся. Но как нам посмотреть хотя бы тогда кого-нибудь из кого-нибудь? А здесь все очень просто. Здесь мы, получается, в этом нашем вложенном многомерном массиве school мы также передаем, как и в обычном массиве, параметры. То есть нам надо из, допустим, из второго, ну, 0, 1, 2, 0, 1 из student 2 и вторыми такими же квадратными скобочками 0, 1, 2, 3. Бобров Влад, да, мы хотим. Так, 0, 1 это вот этот, да? 0, 1, 2, 3 это Бобров Влад. Давайте посмотрим. Все верно, Бобров Влад. То есть, как мы можем заметить, что та же самая система, только массив в массив вкладывается и все. И для того, чтобы добраться, нужно сначала указать порядковый номер, присвоенный
этому массиву, а потом порядковый номер присвоенному элементу и в этом массиве. То есть 0, 1, 2 и также здесь 0, 1, 2, 3, ну и так далее. То есть добраться до него очень легко. Так что если вы где-то увидите вот такой синтаксис, знаете, что это многомерный массив, вложенный в массив. Давайте какую-нибудь для закрепления решим задачку. Ну, к примеру, возьмем тех же студентов, да. Допустим, только уже наверное, ну вот так. Здесь будет у нас Медведев, Константин. Так, запятая. И здесь у нас будет, к примеру, Симонова Алина. Ну вот так, к примеру, да, будет у нас. И мы спокойно также обращаемся 0, 1, 2. То есть нам нужен уже студент 2, наш Бобров Влад, да? Давайте посмотрим. Да, вот он, Бобров Влад. Каримов Вадим у нас будет четвертым, да? 0, 1, 2, 3, 4. Каримов Вадим. То есть все так же, просто у нас добавляется. Давайте посмотрим 0, 1. 1. Четвертый. То есть мы, получается, из вот этого 1 вытащили четвертый знак. Раз, два, три, 4, да? А, 0, 1, 2, 3, 4. То есть мы букву Е выбрали из вот этого массива. То есть он, получается, также разделился у нас на буквы, да? Как и многомерный массив на элементы массива. То есть, по сути дела, мы его достаем полностью вот так. Медведев Константин. Но если нам нужна будет 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, седьмая буква В. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Давайте букву К. 9 должна быть. Точно? 9 буква К. То есть, все очень просто. С массивами можно работать, доставая их из своих ячеек. На этом я закончу. И с массивами тоже. Дальше нас ждут, скорее всего, условные операторы какие-то. Очень будет интересно. Не пропускайте, подписывайтесь на канал. Изучайте потихонечку. Мы изучим этот JavaScript и будем делать что-то своими руками. Всем спасибо. До свидания.